Всем привет! Вы на канале Заседание дивана и сегодня ты узнаешь про 5 вещей, которые никогда не нужно делать на отдыхе в Египте. Обязательно досмотри это видео до конца, так как я бонусом расскажу еще несколько секретов, чего лучше не делать в Египте. Также ты узнаешь о том, что будет, если сделать пикантные фото возле пирамид и что с тобой за это сделают. Пятое место занимает торг. Никогда не соглашайся на цену, которую тебе говорит продавец. В Египте принято торговаться. Всегда и везде торгуются все. Но особенно, если видят, что ты наивный турист, который ищет приключения, торговаться с тобой будут еще больше. Но нужно знать, что торг – это целый ритуал, целью которого может быть не столь получение скидки на товар, сколько сам процесс торга и общения. Совет первый – никогда не торгуйся с мрачным лицом и не требуй скинуть цену. Египтяне этого не поймут. Ты можешь с улыбкой на лице три раза повторять свою просьбу, и только на третий раз ты услышишь согласие египтянина. Это тоже традиция, но если после третьего раза ты не услышал ок, значит торг не состоялся. И второй совет: никогда не показывай продавцу, что выбранная вещь тебе действительно понравилась, иначе это очень поднимет цену товара. Четвертое место занимает особая внимательность на дорогах, так как правила дорожного движения в Египте прописаны лишь на бумагах, и никто из водителей не соблюдает этих правил. Переходя через дорогу, нужно быть особенно осторожным скорость автомобиля слишком велика, чтобы позволить себе перебегать дорогу в любом месте. Переходить через дорогу следует только тогда, когда ты полностью убежден, что машин нет или они находятся достаточно далеко от тебя. Даже зеленый свет не гарантирует тебе безопасность, тем более в Египте светофоры это достаточно редкое явление. Попасть под колеса автомобиля в Египте шансов в три раза больше, чем в твоей стране. Так что включи внимательность на все 100 и можно спокойно переходить через дорогу. Почетное третье место занимает вода. Никогда не пей воду из-под крана и не мой фрукты. Также нежелательно чистить зубы. Сейчас я объясню почему. Водопроводная вода в Египте не годится для питья. Кроме того, водой из-под крана не рекомендуется промывать глаза, чистить зубы или мыть фрукты. Также нежелательно готовить чай и кофе. Причина в низких стандартах очистки. Так что для питья лучше употреблять воду из пластиковых бутылок. Если отель не предоставляет бесплатную питьевую воду, то дешевле всего будет покупать ее в магазине, а не на ресепшене или в баре. Так что, если не хочешь получить проблемы с желудочно-кишечным трактом в Египте, не рискуй пить воду из-под крана. Нежелательно покупать экскурсию у отельного гида. Сейчас объясню почему. Дело в том, что тебя отправят не непонятно куда. Дело совершенно в другом, что на улице или в интернете ты найдешь такие же экскурсии, но по меньшей стоимости. Цель гида – продать тебе как можно дороже экскурсию. К примеру, ты купишь экскурсию отельного гида за 50 баксов, но окажется, что ты встретишь других туристов на этой же экскурсии, которые купили ее за 20. И поверь, тогда тебе будет обидно. И вот мы добрались уже до первого места. На первое место я выделяю фото и видеосъемку. Не фотографируй в Египте все подряд. В Египте запрещена съемка с дрона. Если ты привезешь его в страну, у тебя его заберут в аэропорту, возможно вернут, когда ты будешь уезжать из страны, а возможно нет но лучше не рисковать. Запрещено фотографировать военных, военную технику и объекты военного назначения. Также запрещается фотографировать полицейских, полицейские блокпосты. Запрещено фотографировать стратегические объекты, включая Суэцкий канал и Асуанскую плотину. Нельзя снимать на фото и видео женщин, детей и местных без их разрешения. И самое главное правило ⁇ никогда не нужно фотографироваться с оголенными частями тела, тем более если ты находишься в исторической части города. Это вовсе не означает, что нужно одеть хиджаб, если ты не мусульманка, но если местной полиции покажется, что ты слишком откровенно оделась и готовишься к фотосессии возле пирамид, тебя могут попросить удалить фото или сделать замечание. Это в лучшем случае. А все потому, что в 2018 году датский фотограф устроил очень откровенную фотосессию с девушкой на вершине пирамиды Хеопса и заснял это на видео. Молодой человек снимал свою спутницу, обнаженную на фоне чудес света, а затем разделся сам и сделал несколько совместных кадров в неоднозначных позах. Снимки вызвали очень спорную реакцию общественности и оскорбили чувства мусульман. Примечательно, что снимки обеспокоили представителей власти Египта, поскольку восхождение на пирамиды запрещено законом, а вход для посетителей в достопримечательности закрывается в 17.00. С тех пор полиция очень внимательно отслеживает фотосессии, происходящие возле пирамид. Еще один примечательный случай произошел совсем недавно. В прошлом году в Египетскую прокуратуру угодило дело провокационной фотосессии модели в Египетском археологическом районе Сакара. В Египте разразился настоящий скандал после того, как известная в стране модель Сальма Ашшими и ее фотограф обнародовали в соцсетях ряд фото. Женщина в довольно откровенном платье и украшениях, стилизированных под эпоху Древнего Египта, позирует на фоне колоннады и пирамид Сакары. Хотя фотографии были менее откровенные, чем у датского фотографа, фотосессия также вызвала резонанс. Дело в том, что когда в органы власти поступает запрос на разрешение на фотосессию, согласовывается очень много деталей, включая точное место и съемку одежду, которая будет надета во время фотосессии. Любое лицо, не выполняющее эти требования, будет наказано. Модель снялась возле одной из главных достопримечательностей Египта без разрешения туристического ведомства. Во время съемки девушка была одета в наряд, похожий на тот, который носили жены египетских фараонов, что неприемлемо для Египта одеваться как фараоны. Однако вместо длинного одеяния на модели была юбка, что многие сочли бесстыжим. Девушка и фотограф были задержаны до выяснения обстоятельств бесстыжей фотосессии, а их сообщники и сотрудники комплекса были отстранены от работы. Так что если ты не планируешь оказаться в египетской тюрьме, стоит очень внимательно отнестись к фотосессии и подобранному образу. Нежелательно любое публичное проявление любви, Всю вашу страсть и пылкость лучше оставить в отеле, а на улице нужно быть сдержанным. Нельзя появляться на улице в пьяном виде, так как это может вызвать очень много вопросов у полиции к тебе. Нежелательно трогать морских рыб или медуз, так как в Красном море очень много хищных рыб. Соблюдая эти несложные правила, ты сможешь отлично провести отдых в Египте и получить действительно удовольствие от посещения мусульманской страны. Надеюсь, это видео было полезным. Не забывай ставить лайк, подпишись на мой канал и напиши в комментариях, что можно еще добавить в этот список.